Юлечка, не храпите? Нет. Расскажи, пожалуйста, об этом комплексе, насколько он эффективен и как быстро будут результаты. Комплекс простой, и через месяц вы будете иметь первые результаты. У вас подтянется область ротовой полости, у вас укрепится корень языка, и проблем не будет с вашими близкими. И это, наверное, и профилактика храпа. Да. Кстати, участникам нашего эксперимента мы тоже показали эти упражнения. Они с удовольствием их испробовали на себе. И через некоторое время родные отметили, что уровень храпа снизился. Давайте вместе сделаем эти упражнения. Упражнения, которые мы с вами выполним, лучше делать сидя. Я покажу вам стоя. Как раз хорошо. Наши гости сидят, и вы перед телевизором, возможно, сидите, располагайтесь поудобнее и начинайте делать эти упражнения вместе с нами. Первое упражнение – это дыхание с чередованием ноздрей. Мы закрываем правую ноздрю и вдыхаем через левую. Глубокий вдох на счет 3. Вдох. Вдыхаем, вдох, и перекрываем левую ноздрю, выдыхаем через правую, выдох. Опять делаем вдох через левую, перекрываем левую и выдох через правую. Цикл – это чередование правой и левой. Вы делаете таким образом 20-30 циклов дыхания. При выполнении такого упражнения нормализуется работа носоглотки и бронхолегочной системы. Второе упражнение. Мы кладем ладошки на живот для того, чтобы это упражнение выполнить правильно. На вдохе мы надуваем живот, вдох. Переводим дыхание в легкие. Выдох у нас опять идет в направлении вниз. И подтягиваем живот обратно. Повторяем. Это дыхание называется еще диафрагмальным. Мы таким образом тонируем внутренние органы, приводим в порядок диафрагму, что немаловажно для дыхательной системы. И выполнять его нужно 5-6 раз. В реализации наших дыхательных движений участвуют мышцы диафрагмы, мышцы грудной клетки и внутренние мышцы, которые делают вообще возможным сам акт дыхания. Переходим к третьему упражнению. Дыхание очень интересное. Приводит в тонус мышцы гортани. И через некоторое время вы почувствуете, как носоглотка ваша стала дышать лучше. Вдыхаем мы через нос. Выдох мы как будто чуть-чуть сжимаем мышцы гортани и производим шипящий выдох. То есть звук тоже через нос. Нужно потренироваться перед зеркалом. Вы услышите звук моря. Вдох через нос. Выдох через нос, но выпускаем через гортань. Звук шипящий, очень похож на звук храпящего человека, но без храпа. Делаем от 5 до 10 раз. Такое дыхание тренирует гортанные и небные мышцы. Следующее упражнение очень веселое. Мы должны произносить звук «у» протяжно, при этом напрягая мышцы носоглотки и напрягая мышцы подбородочные. Для этого мы губы делаем трубочкой и произносим на выдохе звук «у». При этом сильно напрягаем мышцы носоглотки. Пробуем все. Гудим так 20-30 раз. Выполнение такого упражнения тренирует мышцы гортани и глотки. Следующее упражнение. Наши зрители могут подвинуться на кончик вашего места, потому что руки у нас должны быть сзади. Закладываем ладошки и сцепляем их в замочек за спину. На вдохе мы приподнимаем замочек от ягодиц. На выдохе губы трубочкой, тянемся в потолок и выдыхаем. Продолжаем тянуть губы, но при этом дышим носом. Дышим, Надежда, дышим носом. Тянем так губы, опускаем руки, расслабляем шею. Повторяем еще раз, для того, чтобы вы почувствовали эффект. Такое упражнение влияет буквально на все компоненты дыхательной системы, на воздухопроводящие пути, на мышцы шеи, мышцы грудной клетки и диафрагму. Юля, это лучше утром или вечером делать? Потому что я как-то взбодрилась от этих упражнений. Когда есть время, потому что комплекс, когда вы к нему привыкнете, он займет у вас 10-15 минут. Но вы через месяц почувствуете, как мышцы шеи затонировались, как ваша грудь стала дышать более свободно, как вы начали дышать обеими ноздрями. И ваши близкие почувствовали, что вы меньше храпите. Если делать упражнения регулярно, то через полгода вы вообще забудете о